Всем привет! С вами снова Алексей и канал Борода Никитича. Последние несколько дней было достаточно холодно. Шел липкий мокрый снег. Было достаточно гадко. Никуда идти особо не хотелось. И, собственно, особо ничего снимать не было нужды. Но буквально пару дней назад я смотрел видео с канала одного блогера, на которого я уже достаточно давно был подписан с одной своей другой учетки. Ну и, честно говоря, несмотря на то, что мне казалось, что человек достаточно прошаренный как бы в выживании, да и вообще в этой теме во всей, оказалось на самом деле, что человек достаточно напыщенный. И, ну, в общем, ладно, не будем об этом. Оказалось, что совершил достаточно серьезную ошибку. Вышел в лес, практически зная, что лес холодный. Вышел в легкой одежде. Взял с собой топорик, пилку, какую-то зажигалку бутановую стандартную. Ну и, в общем, придя в лес, уже по сути столкнулся с тем, что у него не получилось найти нормально дров, потому что все замело снегом. Все, что он смог найти, оказалось по сути только небольшая елочка высохшая, полусырая, кстати. Вот. И немножечко покумекав с ней, посидев, попытался разжечь хвою с помощью зажигалки. Ну, естественно, ничего у него толком не получилось. Промуздыкался он минут 40. Уже начал достаточно серьезно замерзать. Ну и, слава богу, принял умное решение вернуться домой. Вот. Благо дело, там недалеко было, километров 5 всего. Все-таки успел вернуться. И вот сегодня я просто хочу снять как бы небольшое видео с объяснением, что бы в данной ситуации сделал я. Ну, и как бы я, имея те же самые ресурсы, как бы топорик, нож и маленькая бревнышко, как бы я поступил. Как-то так. Не переключайтесь. Уже придя на место, я понял, что я забыл треногу для телефона. И решил сделать несколько фотографий, вроде слайд-шоу, и прокомментировать их собственным голосом. Немного походив по лесу вокруг, я нашел старую вырубку, нашел сук, торчащий из одного из полена. И так как, в принципе, по диаметру и по условиям он примерно подходит, я решил взять его. Немного помучившись, я тупым топориком, в общем, отбил его от бревна, приволок на место, которое я уже до этого подготовил, вытоптал. Несколькими удачными и не очень удачными ударами я разбил полено на 3 части. Вот, одна из них оказалась немного короче, и я решил сломать и выложить из них своеобразное основание для костра. Далее я распустил одну длинную щепку, которая у меня осталась, на множество маленьких щепочек и палочек, и сделал из них некоторое подобие колодца. Далее с помощью ножа я настругал совсем тоненьких стружек, набил их в этот колодец и немножечко положил бересты. И прямо так и поджег. Собственно, буквально уже через 5-6 минут у меня был базовый огонек, который теперь достаточно просто подкладывать достаточно крупные ветки, сучья, и уже с таким огнем вы уже не замерзнете однозначно. Он немного щелкает, потому что по понятным причинам туда попадали немного и влажные части
Но тем не менее, видите, горение достаточно устойчивое и яркое, потому что тонкая щепа дает много температуры. Повторяю, этот человек даже до этого не догадался. То есть он просто сваливал все тупо в одну кучу, пытался разжечь хвоей. В общем, как-то так. Ну, на этом пока все. Если вам понравилось данное видео, ставьте лайки. Подписывайтесь, если вы еще не подписались на мой канал. Рассказывайте о моем видео и об этом канале своим знакомым. Ну, на этом пока все. До свидания и удачи. Постскриптум. Уже когда отснял основное видео и собирался уходить домой, сзади подобрались мальчишки, поинтересовались, можно ли подойти погреться. Потом спрашивали, кто я, что я тут делаю. Ну, я рассказал, что я блогер. Они спросили название канала. Я им дал название. В общем, они еще немножко постояли, мы поговорили немножко на эту тему, и они ушли. В общем, если вы подписались и смотрите, большая уважуха вам за подписку. Я надеюсь, вас не разочарую.